Всем добрый день, меня зовут Шилов Евгений Николаевич. Я нахожусь в городе Ливны. Проходит строительство объекта. Давайте посмотрим, запечатлим, в каком состоянии сейчас уже находится. Можно сказать, скоро уже будет все готово. Единственные нюансы, когда здесь будет сделана тротуарная часть, потому что здесь дети ходят и взрослые для того, чтобы пройти на рынок, на ЖД вокзал, на автовокзал, ЖД подальше. Вот давайте посмотрим тротуарная часть. Ливневки не сделаны. Ладно, детям удобно, неудобно. Строители, которые здесь работают, возводят здесь храм. Им как здесь проходить? Опять же, удобный проход, если, например, нужно обойти эту территорию и пройти к памятнику. Герою социалистического труда, авиаконструктору Николаю Николаевичу Поликарпову. Так, давайте посмотрим тротуарная часть с другой стороны, как сделано. Вот здесь идет тротуарная асфальтовая дорожка, дальше она заканчивается. Все, здесь уже непонятно, что это. Уважаемые граждане города Ливны, нужно, видимо, уточнить в администрации территорию вокруг храма, кто должен облагоустроить. Дорога, которая здесь проходит, смотрите, автомобили здесь ездят. Кто эту дорогу должен сделать? Ливневка должна быть здесь или нет? Потому что вода-то здесь течет. Где происходит сток вод? По какой причине здесь нет асфальтовой дороги? Тротуарная часть. Почему не сделана? Сейчас мы с вами увидим другой нюанс, который я хотел вам показать. С акцентом именно. Вот я полагаю, вот это и есть ливневка. Насколько она удачна? Поставили плиты. Направляющие видно, чтобы вода шла. Хорошо. Вот это вот и есть ливневка. Уровень царско-барского периода. Вот это вот кто должен сделать на территории города Ливны? Вот это профессиональный слив. Уважаемые сотрудники администрации, кому денег дали для того, чтобы и сколько такой гениальный проект сделать, грант выделили, чтобы вот такую ливневку сделать. Давайте дальше посмотрим. Тоже уникальная, видимо. Территория сделана ливневочная. Вот. Гиперпрофи. С этой стороны. А вот эта, я так полагаю, часть, она должна быть по сути муниципальной. Так и, наверное, остается. Привокзальная площадь, видимо. И как они сделаны в настоящий момент. Давайте посмотрим, что случилось. Это, видимо, специально для людей, чтобы они спускались и проходили какую-то часть территории. Здесь, я так полагаю, должна быть парковая зона, либо часть ее. Будет она относиться к данной организации РПЦ, Русской Православной Церкви, либо нет. Почему в настоящий момент забор проходит именно здесь, а никак по-другому? Нужно вот этот момент
уточнять. Ливневка, что с ней? Правильно, неправильно. Почему вот людей, я так понимаю, поставили именно в такие условия? Мусор, насколько хорошо выкидывают. Ну вот, вроде нормально. Вроде и так сойдет. Это мусор стоит. Ну что ж, меня зовут Шилов Евгений Николаевич. Сегодня 10 июня 2026 года. Скажите, насколько правильно все должно быть в городе Ливны? Ответственность администрации есть ли здесь или нет? От руководства администрации. Кто там сейчас возглавляет, не всем понятно. Кто кому указания дает, кто подписывает их и как вообще сделано. Будем выяснять. И запрос в Генеральную прокуратуру, уважаемый Владимир Владимирович Путин. Видимо, вся эта надежда только на вас, по-другому никак. Уважаемый генеральный прокурор Гуцан, тоже обращаюсь к вам. Помогайте, спасайте. До свидания. Ну, видимо, еще на Бога.